Новым годом! Вон там надпись видно, да? Уже новогоднее настроение, короче. Сегодня у нас 18 декабря 2020 года. Время якутское 12 часов 30 минут. Прогулочка. Потеплело. Короче, градусов, я не знаю, даже не смотрел. Но чувствуется уже ниже 40, там, не знаю, 38, 35. Вот такая вот теперь у нас. Очень хорошо, очень радостно нам. Можно погулять уже, не так мороз щимит. Поэтому вот надо пользоваться моментом. Вот как раз видно, тумана нету. Видите, да? Когда температура за 40 в Якутске, начинает город в туман погружаться. А здесь сейчас тумана нету. Температура потому что меньше. Но есть такой небольшой, как бы, да? Вот такого вот, как вот эти дни были, да? Его нету такого тумана. Улица Пояркова это. Ой, что-то. Улица Пояркова, прогулочка. Прогуляемся с вами по улице Пояркова. Так, то есть здесь тротуарчик красивый. Деревца. Все в снегу, в инии. Это у меня палец, извините, залазит. Перчатка. Перчатка моя залазит. У нас же в Якутске целое событие. Короче, Бургер Кинг открылся. Не вот этот Бургер Хит, да? Как бы это, вон там видно, да? А Бургер Кинг. Ой, блин, да что такое, а? Споткнулся. Вот это, об эту штуковину, видите, торчит. Ё-моё, хорошо. Я удержался. Тоже на ровном месте. Короче, открылся Бургер Кинг. 15 числа, говорят. Поэтому есть желание туда сходить, посмотреть, как там все круто, как не круто. Но должно быть же все нормально, я так думаю. В общем-то, вон люди с палками ходят. Как это называется? Это ходьба, скандинавская ходьба, да? Ну вот, в мороз-то сложно бегать. Дыхалка там замерзает быстро, а потеплело, и все сразу. Все радостные. Все радостные. Все довольные. Так, вот у нас, смотрите, сколько улицы чистят, и вот это вот снег, этот лед, весь вот тут, такие горы. Видали, да? Так, давайте мы с вами перейдем сюда, через переход, перекресток улицы Петра Алексеева и это Пояркова улица. Так. 3, 2, что, пошли. Я обычно, когда через переход иду, я пытаюсь не отвлекаться и смотреть на дорогу, контролировать ситуацию. То есть болтать я не люблю, потому что всякие водители бывают, всякие разные ситуации, поэтому надо на дорогах бдить, тем более у нас гололед, тормозной путь, он длинный.
Машины тоже на пределе ездят своих технических возможностей. У кого-то, может быть, зимней шипованной резины нету. И тогда все. Так. Вот какие у нас леса дремучие. А вот едет, смотрите, впереди это, как оно называется? Грейдер, да? Дорогу чистит. Вот он. Дорогу. Ух ты, воробушек. Смотрите, воробушек. Чик-чирик-чирик. Воробушек. И воробушки повылетали. Вот они у нас такие, они одни только зимуют, по-моему. Воробьи выживают. Они проворные, я видел, вот, по сравнению с голубями. Если голубь и воробей кидаешь им там зернышки, хлеб, то воробьи шустрее. Пока этот голубь сообразит, пока он там бошку свою наклонит, там воробей уже прыг-прыг и цапает. Так, короче, вот мы с вами. Так, там движуха здесь. Ой, блин. Это прямо на меня едет. Не поймешь, что. Но вот это вот магазин Поярков. По-моему, это бывший 19-й продуктовый магазин. Я знаю, здесь какие-то изыски продают. Вон у них елка. Блин, опять все буграми так. Смотрите, елка какая. А, это он даже 24 часа, что ли, работает. Елка какая-то современная, со светодиодами. Тут у них как тротуарчик, такой вот плиточка, лампочки тут, видать, они включают их. Apple центр, кстати, вот это сервисный центр Apple. У кого iPhone ломается, вот сюда, давайте сюда дуйте. iPhone там Apple-овская, яблочная. Здесь раньше такой переход был, вот тут перепрыгивать, теплотрасса была, а сейчас тут такие вот штуковины поставили, заграждения таких вот. Вот тут проходим. Так, как тут пройти-то? Так, это улица, дома улицы Петра Алексеева, это Пояркова. Не знаю, так как тут как пройти. Я вот тут давно не ходил. Раньше вот в этой школе 23 тут рядом учился. С 1 по 10 класс. Как бы моя родная 23-я школа. Но тут уже за столько лет, естественно, все уже поменялись. Учителя, директора, естественно. Все уже поменялись. Ой, извиняюсь, у меня это. Вот она. Тут у них хорошее такое поле большое, спортивное. Там мы в футбол играли, волейбол, баскетбол. Вот тут забор вот он был, но, по-моему, тут переход был. А сейчас они все полностью закрыли, что ли. Теплотрасса. Так. А тут вон балконы как сделали, смотрите. Даже тут не на виду как бы, и то отделали. Все. Обычно же у нас балконы кто как может, так и делает. А здесь они все вот такие. Выгул собак запрещен. Проходим. Сейчас пройду. Часть детей, короче, у нас учится онлайн. Часть детей, вот она, 23-я школа,
стандартный типовой проект советский. 1970 какого 4-го или года постройки, по-моему, он. Хорошая, большая, вместительная школа. Все там рассчитано было. Ух. Мы вот поэтому... Так, а здесь, смотрите, мне придется перелазить через эту оградку. Оп. Тут деревца. Деревца все тут. Тут входов. Много очень входов, выходов. Здесь как бы все это. Ух, какая березка. Палец у меня все. Палец лезет куда не надо. А вот эти, видите, да, сваи у нас. И так вот сюда мы на сваях. Это видно, вот сетка. Видно, да? Такая опора. И вот все. Если без этих свай построить дом, то он вот от оттайки грунта просто фундамент перекосится через какое-то время. И все, кирдык будет. Поэтому вот такое пространство делают между землей, и чтобы земля не оттаивала. Но эти сваи заколачиваются на глубину метров 6. Где-то так вот. Ну, в зависимости от того. Там даже на 202-м там глубокими. Ух ты, а тут, смотрите, они заделали эти. Раньше тут большие-большие окна были. А сейчас, видать, чтобы не дуло, потерь не было, они заделали вот эти окна. Вот у них вход центральный. Здесь вот, сейчас тут игровую площадку даже какую-то построили, поставили. А вот это дом художников, что ли. Мы сюда бегали, вот тогда только строили. Вот такой вот навес сделали. Раньше навеса этого не было. Вот так вот все было. Вот это вот эстакаду для инвалидов соорудили. Ну а эти вот 2 входных двери были. Они были. Вот здесь вот, по-моему, вот эти нижние, да, здесь кабинеты труда были. Кабинеты труда. Вот там даже какая-то мемориальная доска, что ли. Дайте-ка почитаем, я без очков увижу, нет? Какой-то баянист. Владимир Иванович Малышкин. 2005. Ага, как вот музыкант, да? Он тут что, преподавателем был. Так, а раньше я ходил вот посюда. Здесь был проход, и мы ходили вот посюда. Сейчас прохода нету, поэтому мне придется обходить. Ну ничего, зато дом посмотрим. А на 2-м этаже здесь была вот в этом вот пристрое, ну как это, вот в этой части, да, 2-й этаж, столовая. Наверное, тоже столовая сохранилась. Детей же. Ну а здесь вот эти все кабинеты разные. Там вот посреди, над этой дверью, да, видно, да, вот эта парадная такая лестница, да. Мы там фотографировались, на ней становились, фотографировались. А сверху, вот, над ней там учительская и зауч, кабинет директора, зауча. Вот, таким вот образом. Ну, стоит она, хорошо сделана, потому что вот как надежно все. Вся сантехника, у нее все четко, ничего не подтекает. Ох, тут даже скворечник. Даже скворечник. Ну, а здесь вот спортивная площадка была. Ну, тогда этого не было. Вот этого заборчика. Как бы, да? И вот мы вот здесь бегали вокруг школы, бегали на физкультуре. Короче, один круг 330 метров у нас был. Вот, забеги были. Здесь 100-метровку мы бегали там. Короче, вот. А здесь этого забора не было. А сейчас вот оградили. И просто тут было поле.
какие-то еще снаряды стояли, что ли. Вот. Таким вот образом. 23-я школа. Ну, район хороший это. Вот этот район, он один из первых в Якутске был застроен каменными домами. Ну, то есть здесь... Так вот мне пройти надо. Аккуратненько. Так. Смотреть по сторонам, под ноги надо. Короче, вот этот один из первых районов, вот эти вот дома, да, они еще четырехэтажные, эти КПДшка вот эта четырехэтажная. Они тут одни из первых были в городе, каменные дома построены. Поэтому, ну, а раньше давались квартиры, в основном, как бы, ну, раньше очереди было, и давались эти квартиры в основном начальству там и так далее, всякие. Поэтому здесь, в этой школе, учились дети разных начальников у нас. Ну, а сейчас выйдем вот по этой. Это дворец культуры у нас. Дворец культуры, но раньше он так назывался, а сейчас это Дом дружбы имени Кулаковского. Вот эти гаражи все вот эти вот понастроили, это уже в последнее время. Раньше здесь пустырь был и большая лужа. Мы на ней катались. Короче, когда лужа была, такие щиты были. И мы на этих щитах как плавали, короче, как на плоту. Деревянные такие щиты были. Поддоны или чего-то там. Ходьба вот такая вот. Это опять что-то натекло или что, лед здесь отдалбливай. Так. Что это такое? Холодно, краска течет, октябрь. Ну и вот этот дом культуры, вот он так вот выглядит. Это задняя сторона его. Мы сейчас вот это вот все. Гаражики-то хорошие. Все тут дорогие, конечно, гаражи. Вот в этом доме большом, да, вон напротив, там аренда, ну не аренда, а покупка места, да, под машину 1,5 миллиона. 1 миллион 550 тысяч стоит. Давайте вот сюда пройдем. Или вам памятник этого показать. Сквер Карла Маркса. Карла Марла. Знаете, кто такой Карл Маркс? Наверное, все. Не надо вам объяснять. И вот этот вот памятник, я помню, это в советское время его только поставили, и нас, мы, я не знаю, в каком там, 10 классе или каком учили, или в 8, не помню точно. Раньше же 10-летка была, не как сейчас, не 11-летка. Его поставили, ой, он бедный вообще весь. Что тут есть на дощечке-то, хоть надпись какая? А, есть, да? Карл Маркс. Мы испытаем ниже. Ну, короче, вот предвестник революции Октябрьской и других социальных. Ой, тут какие, смотрите, скамья мира. Прикольно, да, Якутск. Ротари клуб. Это, подождите, это из каких-то железяк, да? Сделано-то, смотрите, да? Типа вот такие вот железяки. Смотрите, тут как все оформлено. Аллея певцов. Ух ты. И вот здесь вот такие вот из кованого железа же, да, это? Смотрите, какие скамеечки прикольные. Ага. Кто-то сидел, что ли, и что-то здесь написано. Скамья памяти посвящается народному артистке РСФСР Марии Поповой. Вот. Это получается каждая вот этих скамей, да, на ней вот такая табличка.
Ну, я сейчас не буду ходить каждую снимать. А это у нас, видите, его запаковали, заделали этим пленкой. Короче, вот это вот обмен книг. То есть сюда приносите свою книгу какую-то, которую вы уже прочитали, ложите и можете здесь взять другую книгу. Вот таким образом. Так. Тут березки насажали. Тут летом очень красиво. Вон эти почки даже. Видно, да? Почечки. Тут очень красиво. Вот этот дом, небоскреб построили. Недавно, в том году, по-моему. Так. Поднимемся сюда. Изначально на афишах нету, но у нас карантин, никаких мероприятий, никаких елок, ничего. Поэтому вот этот год вообще неудачный, конечно, у нас. 2020 год. Ничего нету, никаких афиш, ничего. Какие-то машины стоят, а что здесь написано? С Новым годом. Тут обычно вот сверху какие-то звезды делали, еще что-то светящиеся. Сейчас ничего нету. Вот. Улица Дзержинского. Вот как она выглядит. А вот это вот дом быта. Видно, да? Дом быта. Остановка вот здесь вот. Так, давайте вот так вот пройдемся. Я уже, по-моему, что-то ходил здесь. Здесь вот раньше была библиотека. Но сейчас библиотеки нету, там музей, короче, какой-то. Ну, этот... Что там, национальный музей, ага, по-моему. Смотрите, видите, да? У него труба сзади, он пыхтит так. О, видно, да? То есть, чтобы не замерзли, периодически двигатель включается. А если вот так вот машину, да, то надо, чтобы постоянно движок молотил. Это, естественно, большие траты на горючее. То есть, вот Наташу эту защитную покупаете. О, тут они закрыли, да, шлагбаумом, чтобы туда не заезжали наверх. Мы с вами, получается, обошли его здесь. Здесь обошли. Не, все равно морозит. Я сколько иду уже? 22 минуты вам снимаю. И вот, это вот с этой стороны он так вот выглядит. Тут же когда-то пожар был. Большой пожар. Здесь, короче, два зала. Один такой большой киноконцертный зал, а второй вот здесь вот зал. Вот. Там, видите, окна большие на втором этаже. А здесь библиотека, и сейчас тут что-то находится, я не знаю. Так, это улица у нас Дзержинского, дома вот. Как все они обделаны. Да, хорошо. Так, ой. Какие-то вот эти вот большие такие наросты. Ух ты, он даже там, смотрите, себе отдельную будку сделал. Как будто бы там какая-то фирма. Что находится? Век. Что за век? Ой, велосипед. Смотрите, велик. Ну и это вот двор, горки разные. О, ребенок весь в снегу. Счастье какое, а? Подойти под дерево, и чтобы этот снег нападал, да? Вообще. Ну да, сейчас, конечно, детей никто не отпускает, чтобы они здесь. Хотя бывает, выходят иногда. В основном сидят по домам. Так, а вот это вот сейчас мы тут, я не знаю, тут раньше был проход. Вроде бы сейчас тоже есть проход. Вроде бы как. Радуга. Что за радуга? Невролог. Это больница. Вот здесь вот она какая-то. Невролог. Комплексная реабилитация. Логопедика. Песочная арт-терапия.
Да, вот в этом доме, наверное, стройки этой. Это такая теплотрасса, видно, да? Сейчас мы под ней подходим. Да, вот свая. То есть это, смотрите, это крытая такая теплотрасса, вот и раньше их делали. Такие. Так, мне, наверное, надо... Сейчас у меня телефон вырубится от мороза. Все-таки свайное основание. Вот видите, да? Там даже, смотрите, вот это железное, она, видать, что-то повело, его так укрепили, чтобы не было, короче. А то дом зашатается, что-нибудь поведет, и все. А вот эти штуковины, это для заморозки грунта здесь вставлены. Ну, как радиаторы, холод туда вниз отправляют. Так, а вот это вот 9-я школа. 9-я школа. 9-я средняя школа. Раньше это, по-моему, вот пилетка была. Сейчас я даже не знаю. Ну, здесь вот можно перейти. А давайте и перейдем, наверное. Вот она, 9-я школа. Отсюда пойдем. Вон дети идут. Здесь переход. 4, 3, 2. Все, пока. Надо посмотреть по сторонам. Но вот здесь вот дорога вот этими буграми вообще капец полный. То есть вообще жесть. То есть она вроде бы сделали ее правильно, да? По науке, но вот эти жуткие бугры, да? Просто это нехорошо. Здесь, смотрите, забор даже сделали. Стеклянный такой. Из оргстекла, да? Такой я дом первый не видел, чтобы вот такие заборы делали. Это элитный дом. Как вот он. Видали, да? Какой забор. Фиг перелезешь, блин. Это как, не знаю, президент как будто бы живет здесь какой-то большой. Такое ограждение. Ну, вот это вот тут обычно, короче, сейчас подсыпали водосток. О, это что это такое? Цветочки тут, да? Подсадили. Цветочки садили. Так, сейчас здесь построили вот Бусан, южнокорейская еда. Можно зайти. Так, короче, я вот сюда не пойду, да? А я пойду вот сюда. Покажу вам тут ходы разные, какие есть. Ух ты! Тут даже горшки с цветами. Смотрите. Ну вообще.